Знаешь, друг, люди делятся на тех, кто смотрит кино, и тех, кто торчит на улице. И мы торчим на улице. Очередь-то не наша. Интересно. Понаставили мин, assholes. Сегодня на улице. Хотя стопудово уже уроды там. Или еще дрянь какая-нибудь. Надо будет... Ну, Фред, тебе это больше не надо. Блин, я пойду все-таки. Хоть в щелку посмотрю. Да че ты как ребенок малый? Пойду еще гляну. Так ни хрена же не видно. Я дверь еще немножко приоткрыл, хоть краешек экрана видно. И что там? Да непонятно. Пойду еще посмотрю. Слишком много ТВ, вредно для глаз. Братва, надо искать чушкана этого, пока не свалил. Это что там наверху? Эй, ты, лошадка! За коки тянуть! Ща я пойду и сучару эту натяну на. Ничего, бля, и не таких обломов. Эй, ты, лошадка, выходи! Я ж тебя за вас найду! Так чё, кота, за... Слышь ты, бля! Начкай за теми! Я ж тебя
Interesting. Вот он, сука! Посмотрите, что-то обучающее for a change. Города-побратимы Владивосток и Санкт-Петербург Стучали, стучара! Ничего! Вот это слишком много ТВ, вредно для глаз. Пока петушара этот не свалил! Чё, бля? Ну нахер! Я на нычку! Ну, сука, готовься! Сейчас под кусочку рвать тебя буду! Сейчас бросим себя, как суки! Interesting. Чё там, скучаешь, сучара? Ничего, домой весело! Посмотрите, что-то обучающее for a change. Это что там такое, наверху? Города-побратимы Владивосток и Сан-Диего связывают крепкие узы дружбы и сотрудничества. Вот Это это не да. просто важнейшие Сан-Диего. военно-морские порты, но и крупные научные, культурные и политические центры, сыгравшие историческую роль в развитии своих регионов. Оба города имеют огромное экономическое значение не только для своих стран, но и для Тихоокеанского региона в целом. В наше неспокойное время, когда реакционные силы мировой закулисы в который раз поднимают голову, мы должны приложить все силы к укреплению дружбы между Владивостоком и Сан-Диего. Мы верим, что дружеская поддержка и взаимопонимание обязательно придут на смену враждебности и недоверию в международных отношениях. И сотрудничество городов-побратимов, несомненно, является важной вехой на пути к этой цели. Дэд, я скоро вернусь. Подожди еще немного. Космонавте тут все в темпе! Петушара сныкается где-то! Сейчас я одну на!
Братва, компания Снежер! Вижу бабу! Наверху он был, петушара! Чего там стрематься? Шара один посыл. Ща я его, сука, оттуда вытащу. Штаны, тут жмур! Вот это мне точно пригодится. Вот это мне точно пригодится. Пшел, скотина! Получай! Сколько ж вас набежал? Развелось тут, понимаешь. Полегчало уже. Искупайся, гад! Not bad. Nice. Чем меньше этой дряни, Проваливай, скотина! Получай-ка!
отличная вещь. Развелся. Отличная вещь. Это скотина! Берегись! Винтовку заклинило. Опять ты? Да, я. Lance Corporal Samuel Taylor, U.S. Marine Corps. Ну, спасибо, дядя Сэм. Эдуард Баранов, бывший капитан. Очень приятно, Эд. Как ты в эту переделку попал? Это один из моих причалов. Обычно ловушек внизу хватало. Местные уроды давно поняли, что ко мне лучше не соваться. Идем, пока новых не набежало. Тупые твари. Сколько не убивая, они все лезут. Сэм, помоги-ка отодвинуть. Взялся? Давай! О, справились. Ох, все болит. Ну ничего, главное, живой остался. Так на чем я... ну вот. А тут к бандитам из Дома культуры важные гости приехали. Сходка главарей, похоже. Ну, хозяева и расстарались. Прогнали уродов из соседних развалин, чтобы не мешали. Вот эти лишенцы сюда явились в полном составе. С одной стороны бандиты, с другой местная стая. Деваться некуда. Полезли наверх. Я бы отбился, но клин поймал неудачно. Понимаю. Скажи, Эд. У Тома был? Да, он предлагает сделку. Да, сделки он любит. Эх, старость не радость. Ну, почти пришли.
Ладно, спаситель, будем отчаливать. Прошу на борт. Нам еще до места добраться надо. Скажи, Эд, что тут произошло во время войны? Попаданий по городу вроде не было, так откуда такие разрушения? По городу не было, да. Зато по морю были. Аккуратненько так, прям по линеечке. А мы не стреляли даже. Все цели и основные, и запасные без нас отработали. Мы запросили указаний, но ответа не получили. База, понятно, была уничтожена. Пошли сюда. Все-таки штаб здесь. Ну а как добрались, города не узнали. Тогда, понятно, все еще хуже было. Как вспомню запах. Выживших было мало, да и те, честно говоря, непонятно, как уцелели. Мы их с высоток поснимали, организовали кое-как. Ну и устроились в доке. В общем, неплохо даже устроились. По крайней мере, электричества хватало с реакторами-то. А когда топливо выработалось, мы уже были готовы. Обзавелись плавучей электростанцией. Вот об этом богатстве слухи и пошли. А на них, понятно, явились бандиты. А потом и Том нарисовался с предложением объединить силы и организовать эффективную оборону. «Снайпер, ложись!» «Ах ты, черт! Не зацепил! Порядок! Голову береги!» Ушли вроде. Видел, откуда бил? С воды гада не достать. надо высовываться, Высунуться я им не займусь. даст. Уверен? Ну что ж, действуй. Развелось! Заходи, я прикрою. Я полез. Нет его нигде! Все, падла! Часть
Я все порешаю, не боись. Ну ты чертила, реально охерел там в атаке? Пацана, я ж тебя как тюленя сраного порву! То лучше. Ищите, блядь, гада этого, а то я вам всем кофе в мордах сделаю! Да и... Внизу, братва! Сука, бля! Вижу баку! Окно! Там, сука! Шокер, пацаны! Что это там в окне, а, братва? Ну нахер! Я на нычку! Браво! Чё там внизу? Пацан! Все, брателло, спокуха, все путем. Вижу, теперь и серьезные люди по делам плывут, так что больше мешать не буду. Это Сэм, снайпер нейтрализован. Молодчина, Сэм! Спускайся на причал, сейчас я тебя подберу!
Great find. Ну как? Проблемы были? No problem at all. Скажи, Эд, что это за люди были? Это те самые бандиты, про которых я тебе рассказывал. Явились поживиться нашим добром, но с этим у них облом вышел. Тут, конечно, надо отдать Тому должное, оборону мерзавец организовал крепкую. Эти голодранцы в поселок уже давно не суются. Пару лет назад в последний раз попробовали. Клим их так проучил, они даже трупы из петель вынимать боялись, хотя их по всему городу грозди висели. Ну вот, в поселок не сунешься, деваться им некуда. Занялись промыслом. Ловят мутантов по развалинам. Ну, зверолюдей этих. Они тупые и злобные, но крепкие. Повозки таскать, баржи тянуть, приводы крутить вполне подходят. Ну и жрут немного, так что выходит выгоднее, чем горючее жечь. Вот бандиты этих уродов ловят, приручают немного, а потом оптовикам сдают. Те пару раз в месяц с юга приходят. Расплачиваются оружием, боеприпасами, рисом. В общем, все, что нужно для жизни на природе. В поселок тоже заходят. Берут в основном генераторы восстановленные, моторы и другую технику. Наши механики все-таки золотые руки. Ну и рыбу еще вяленую. Такова вот экономическая жизнь региона. А чего эти ловцы по нам стреляли? У них весь город на участке поделен. Долго разборки шли, так что теперь по всем, кто без опознавательных знаков, они сразу стреляют. Понятно. Держатся за хлебные места. Точно. Ну все, Сэм, приехали. Швартуемся и идем, покажу тебе свою резервную базу. Cool. Так что, расскажешь, что там Том предлагает? Да, в общем, предлагает оставить тебе поселок и всех, кто не захочет идти с ним. Как щедро. А чего он хочет? Хочет, чтобы ты достал топливо для лодки. Заходи, Сэм. Не волнуйся, лифт работает отлично. Мы давно с ребятами эту базу готовили. На крыше дизель стоит. Лестница у нас вариант на крайний случай. На нижних этажах полно уродов, так что лифт — это не роскошь. Главное, чтобы генератор работал. Значит, ребят тогда не поймали. Или не смогли у них ничего выпытать. Каких ребят? Когда с Томом стало все ясно, мы с товарищами решили заправить лодку и увезти ее из поселка. Понятно, всю команду не посвящали. Знали только Сансеич, старпом мой, да минер с химиком Саша Второй и Володя. Они вышли на разведку, 2 недели были на связи. Топливо нашли, операцию назначили на ночь, договорились, что я их подберу на месте. Но там вместо них меня ждали люди Клима. Еле ушел. Думаешь, их схватили? Не знаю. Может быть и нет, но совпадение, согласись, странное. Да. Так, приехали. Заходи, Сэм. Ну, Сэм, добро пожаловать. Располагайся, отдохни, все равно на улице буря. Скажи, Сэм, какой тебе интерес связываться со всем этим?
Я домой хочу попасть, только и всего. Том обещал подбросить. До того, как начнет новую ядерную войну? Или после? Сэм, это страшное оружие. Оружие, которое было доверено мне, чтобы защищать Родину. Не для того, чтобы с его помощью пиратствовать или пусть даже устраивать Царство Божие на земле. Понимаешь? Я не использовал его в войну, так какое же право кто-либо имеет использовать его сейчас, когда эта война нас всех чуть не прикончила? Том разумный человек. Не думаю, что он на это пойдет. Том, прежде всего, бизнесмен. И цели добьется любым способом. Неужели непонятно, что обещание оставить здесь всех, кто не захочет с ним идти, угроза? Как думаешь, что с ними произойдет, если я не заправлю лодку? По-моему, ты сгущаешь краски, Эд. Давай я его сейчас вызову, и ты с ним все обсудишь. Ну, давай. Том, это Сэм. Капитан согласен поговорить. Перфект. Эдуард, не буду ходить вокруг да около. Мне нужно топливо. А ты хочешь вернуть себе поселок, своих людей и власть. Я готов отдать тебе все это. Как только реакторы будут заправлены, мы выйдем в море, и вы нас больше не увидите. Ты не веришь, что я не воспользуюсь ракетами, но я даю тебе слово. А ты знаешь, что слово я не нарушу. Ну, пока не нарушал, если не придираться к мелочам. Допустим, даже я поверю тебе, но Климу никогда. Он тебе не сказал, что вольные бандиты работают на него? С чего ты так решил? Доказательств нет, но мои друзья пропали без вести. Клим ничего про них не говорил? Сказал, что ищет. У меня давно уже были на его счет подозрения, и теперь они начинают оформляться. Боливару не снести двоих. Когда топливо будет здесь, вопрос с Климом будет закрыт. Какие еще условия? Больше никаких. Значит, по рукам? По рукам. Я знаю, что еще пожалею об этом, но я согласен. Не пожалеешь. Договор есть договор, Эдуард. Скоро увидимся. Спасибо, что поверил ему. Сэм, я ему не верю. Ни на секунду, что бы он там ни говорил. Не верю. Но у тебя нет выбора. именно. Выбора у меня действительно нет. А, черт! Генератор опять вырубился. Идем посмотрим. Черт! Прежде чем идти, сначала надо колено вправить, а то опухает уже. Конечно, это у тебя пейнкиллерс есть? Вообще я не пью, но у меня тут ящик молотовых. Смесь самогона с рыбьим жиром должно помочь. Хотя, конечно, еще б закуску какую-нибудь организовать. Вот. Вот это да! Теперь живем. Ну, откладывать теперь уже смысла нет. Твое здоровье. Да, неплохо. На, ты тоже подкрепись. Ты уверен? Еще бы, пей. И давай еще раз. Disgusting. Так, будем приступать. Тяни. Держись крепче. Это точно. Что-то не вышло.
Дай передохнуть немного. И себе тоже достань. Cheers. Awful. Ну, тащи. Давай. Как следует тащи. Ладно, тащу. Черт! Ужас, как больно! Спасибо за ногу! Уже не болит почти. Твое здоровье! Cheers. Знаешь, давай сегодня отдохнем. Not bad, not bad. Идем посмотрим, что там с генератором. Ты уверен? И тот вламывается к нам с торпом и орёт. Где магнитофон, мой ироды? Да, думаю, все теперь. Включай сам. Черт, оказалось не все. А? Слышь, что там? Музыка? Вот была бы у нас музыка. Вот это мысль. Так, ща разберемся. Вот теперь точно все, включайся. Все, починил. Да будет свет. Куда? Кстати, Сэм, а про себя рассказать не хочешь? Ты уверен? Давай, Сэм, жги. Могу, why not? И когда полковника похоронили, я понял, что мне пора. Я знал, что Дэд, он ждет. Спасибо, что рассказал, Сэм. Положение у нас тогда было совсем аховое. Пришлось согласиться. И вот этот вот гад хочет весь мир спасти? Ха! Он станет пиратом с ядерными ракетами. Понимаешь? Не знаю. Но вряд ли прямо пиратом, он же идейный. Иха! I'm king of the world! Хорошо. Вот что, Сэм, отличный ты парень. Не знаю. Это он все же не псих. Да, понимаю. А, черт с ним. Давай еще выпьем. Давай, давай, пей. Вот что, Сэм, отличный ты парень. Но не хватает тебе уважения к старшим. Да, вот ты чё не пьешь? Эд! Я здесь! Ты здесь? И там тоже. Странно. Надо выпить. О, хорошо пошла. Not bad, not bad. Ура! Вот это мысль!
Вот это совсем другое дело! Да! О, Эд. Эд! О, чё орёшь? Эд, я ослеп! Мы что пили вчера? Да не ослеп ты, а мордой вниз спишь, и хватит так орать! О, голова раскалывается! Эд, вот поэтому я и не пью. О, кошмар! Но оттягивает. На, полечись. Легче станет немного. Ну, если легче. Вот хорошо. Пока ты приходишь в себя, давай вернемся к вчерашнему разговору. Топливо тут действительно есть, и даже недалеко. В подземной базе «Субмарин». Туннели частично затоплены, но до цели добраться можно, а вход через здание штаба флота. Только радиация там сумасшедшая, и без защитного костюма лично я туда не сунусь. Вот в этом здании была пожарная часть, и костюмы на случай аварий на объектах у них точно были. Сейчас там бандиты обосновались, так что прогулка должна получиться веселая. Ты как, справишься? Окей. Мне нужно немного проветриться, так что схожу за костюмами. Спасибо, Сэм. Я тут пока тоже подготовлю все. Спускаться лучше по лестнице. Дверь вон там, внутри. Да, чуть не забыл. Как будешь спускаться, заряди, пожалуйста, ловушки. А то мутанты и сюда захаживают. Постараюсь, Эд. Коктейль у меня последний остался, забирай. Там на нижних этажах много бандитов-неудачников лежит. У них должны быть материалы.